Добрый день, уважаемые телезрители. Как обычно, в это время вы смотрите программу «Кузгарас», я ее ведущий Ирак Иликиев. Сегодня на заседании правительства страны под председательством премьер-министра страны Селика Ахметова были обсуждены проекты нормативно-правовых актов по вопросам реформирования нормативной базы строительной сферы, а также проекты эффективного управления природными ресурсами и природопользования доходов сырьевого сектора. Позвольте представить сегодня нашего гостя. Это генеральный директор Казахского научно-исследовательского и проектного института строительства и архитектуры Мелик Нурмухамбетович Алпспаев. Добрый день. Здравствуйте, Мелик Нурмухамбетович. Я знаю, что сегодня ваш день был, давно этот вопрос обсуждается. Вообще сегодня, выступая, Сергей Никитич говорил, что этот вопрос рассматривается по поручению главы государства. Оно направлено на качество и безопасность, я так понял, строительства. Так, да? Что этим самым вы хотели, пример хотел сказать, и что вы доложили сегодня на заседании правительства? Мы сегодня доложили основное видение работ, направлений, которые нужно реализовывать за текущее время, чтобы осуществить поручение главы государства о переводе нашей нормативной технической базы на европейскую систему технического регулирования. А с чем это связано именно? Это связано с тем, что Казахстан в своем стратегическом развитии направляет все свои деятельность с учетом интеграции в таможенном союзе, в едином экономическом пространстве с последующим вступлением в Всемирную торговую организацию, чтобы продукция, выпускаемая предприятием Казахстана, в том числе и строительной отрасли, соответствовала высокому уровню сегодняшних требований. А какие мы сегодня выпускаем строительные какие-то продукции? Можете сказать? Мы сегодня выпускаем строительные продукции, которые сегодня в конечном результате видны как жилые здания, как общественные здания, те же дороги, вся инфраструктура, которая формирует наши населенные пункты и формирует среду обитания человека. Вот я заглянул на ваш сайт хороший, мне понравился. Вы хороший пример привели, связанный с Белоруссией. В свое время, оказывается, Беларусь почти 60% цемент поставляла в странах Балтии и Польшу. Потом какие-то возникли проблемы. С чем эта проблема была связана именно? Как раз, мне кажется, вот обсуждаем вопрос, взаимосвязанный, мне кажется. Белорусы, они раньше наших постсоветских стран приняли меры по повышению конкурентоспособности своих строительных продукций. В первую очередь это цемент. И сумели построить предприятия в других странах Западной Европы, но строительная отрасль – это тот же самый бизнес. И на сегодняшний день тот, кто не сумеет своевременно поднять планку к требованиям качества, конечно, он проиграет. И таких отраслей, которые сегодня развивают западные страны по производству цемента, они вступили в жесткую конкуренцию. И те успехи, которые белорусы получили на начальном этапе, на сегодняшний день им придется бороться. И вот эти трудности они сегодня испытывают. Но как партнеры, которыми мы сегодня вступаем, работаем в таможенном союзе, мы видим, что они реально сегодня принимают меры и эффективно добиваются эффективности, чтобы их продукция соответствовала стандартам европейских стран. Вот это их вот эти усилия, они как раз и вознаграждаются конкурентоспособностью их цементного производства. Уважаемые телезрители, как всегда, мы находимся в прямом эфире. Вы можете позвонить на телефон 55 37 10. А вопрос очень интересный, поэтому кто занимается проектированием, строительством, ну, кто-то перепланировкой своего дома или квартиры. Все эти вопросы можете задать нашему гостю, как на казахском, так и на русском языке. Вы не против, если такие пожелания будут наши телезрители? Конечно, не против. И мне вот вопрос такой. В Казахстане осуществляется реформа системы технического регулирования.
А ее первый этап уже завершен или нет? Первый этап мы объединяем вот эти 5 лет работы, которая ведется с 2010 года и намечена до 2015. К 2015 году на 90% уже это будет завершено, и это определено заданием правительства в составе государственной программы индустриально-инновационного развития Республики Казахстан. Все предпосылки к тому, что мы успеем, и после прохождения вот этого подготовительного периода наступает период введения в действие, это с 2015 года, вот, тех нормативов, которые за этот период будут разработаны. Конечно, нелегко будет каждому физическому лицу, специалисту все вот это в полном объеме и точно исполнять то, что будет записано. Поэтому определен период до 2020 года, период сосуществования старых норм и новых. За этот период и специалисты переподготовятся, и новые специалисты, которые будут выпускаться вузами, будут уже в новом амплуа готовиться. И, конечно, и материалы, освоение новых материалов, и база стройиндустрии подтянется. И к 2020 году можно будет сказать, что мы точно так же, как европейские страны, перешли на новую систему технического регулирования. Телезритель, кажется, звонит. Мы вас слушаем, пожалуйста, говорите. Пожалуйста. Жоқ, тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Алло, саламат. Уалейкум салам. Бұл Шымкент қаласынан Айнабеков Нұркен деген сөйлеп тұр. Өзіміз құрылыс саласында істейміз. Иә. Астана қаласында соғылып жатқан Қазақ тарих мұражайының құрылысы бойынша. Иә. Сол жерде 5 поезд соғылып жатыр. Ана 7 этаждық металлокоррозия блогы қазір осадка беріп құлап алдында. Соғып жатқан түрк компания Туркваз. Оны сіз қайдан білесіз оның құлап жатқанын? Осадка беріп жүр, біз басында болдық қыста. Ал сұрағыңыз қандай? Поезді бойынша қалай құрылыс соғылады дейміз да. Жақсы. Бұл Астана қаласы, өзіңіз айтқандай, еліміздің астанасы. Бұл жерде жаңағы сіз поезді деп жатсыз ғой, жаңа проект жоқ проектпен салынып жатыр деп. Ол салыну үшін рұқсат қағаз алынады. Ол государственный архитектурно-строительный контроль деген мекемеден. Оған рұқсат алу үшін жаңағы проектно-сметный документация экспертизаден өтті деген жаңа тұжырымдама алу керек. Сосын ол экспертизаден өтті деген сөз бүгінгі заңдарға, сосын нормативтік жаңағы документтерге, содан кейін жаңағы тапсырушының берген жаңа тапсырмасына сәйкес деген жаңағы қорытынды ғана ол жаңа тұжырымдаманы бергізе алады. Ал ол жоқ жерде, әрине, жаңағы сіз айтып отырсыз, ол ешқандай поезды салынып жатыр деп. Мен өзім кезінде бұл Астананың госархстройконтролінің бастығы болғам, ондай жағдай мүмкін емес. Вот я заходил на ваш сайт, это в районе Казахфильма, вы, наверное, хорошо знаете, да? Там было приостановлено 6-этажное здание, а почему-то продолжает строить. Какие последствия сейчас сегодня? Там же жильцы к вам обратились по этому поводу. Трещины дают якобы их в домах. На сегодняшний день такие вещи рассматриваются в таком порядке. Если объект строится, и вот эти возникшие недостатки, низкое качество, оно фиксируется, опять же, органом госархстройконтроля. Авторским надзором проектного института, который ведет сопровождение этого строительства, и техническим надзором заказчика, который подтверждает выполнение работ ежемесячно и подписывает их к оплате. Когда обнаруживаются такие вещи, как отклонение от проекта или от норматива, сразу же приглашается специализированный институт, который определяет, насколько это отклонение, насколько оно опасно, и надо ли усиление производить или достаточно исправить на место без каких-либо усилений. После этого, уже рассмотрев эти вещи, если серьезные, это значит усиление здания. Усиление здания, опять же, приводит к зановому повторному рассмотрению
к экспертизе. Это влечет за собой, опять же, внимательный, к нему пристрастный уже взгляд со стороны госарстройконтроля. Потому что этот объект все равно должен быть принят впоследствии с соблюдением всех проектных решений, соответственно, нормативно-технических документов. И задержка иногда связана по ходу строительства или с устранением, или с обследованием уровня значимости вот этих нарушений. Мелик Дурмухамедович, я хотел бы обратить ваше внимание вот на что. Самое главное, я считаю, что раньше у нас действовали, наверное, и сейчас действуют некоторые СНИПы, да? Потом мы перешли на строительные нормы, да? Теперь мы переходим на Еврокод, или как это понимать? Я объясню. Строительные нормы Республики Казахстан – это наследие Советского Союза, которое продолжалось уже в суверенном Казахстане, потому что тот объем нормативов – это большой труд, совместного труда всех стран, которые входили в Советский Союз. И мы, в свою очередь, тогда принимали участие, как Казниса, в формировании нормативов в сейсмостойком строительстве, как один из единичных центров по сейсмостойкому строительству во всем СССР. Эти нормативы, они опытным путем, потом практическим путем, все вот это формировалось, и в конечном итоге они давали очень высокие требования. Но на сегодняшний день вот эти нормативы, которые имеют по своей форме, по своему содержанию отличие от европейских нормативов, привело к тому, что мы друг друга не понимали. И те проекты, которые инвестор привозил на территорию Казахстана, чтобы принять участие в развитии строительной отрасли Казахстана, оказывались перед серьезным техническим барьером. Мы друг друга не понимали, формулы, которые применялись различными символами, методы расчетов формировались в другой последовательности. И чтобы разговаривать на одном языке и добиваться эффективного результата совместными усилиями, нам нужно было, конечно, привести в соответствие или их норматив с нашими, или наши с ними. И вот, когда было принято решение странами-участниками Таможенного союза всем перейти на европейскую систему технического регулирования, конечно, та работа, которую мы проводили, оказалась кстати. Мы уже изучали, мы уже первые подвижки делали, и серьезное отличие состоит еще в структуре наших государственных нормативов. У нас были законы и СНИПы. Дальше они подтверждались ГОСТами. А в европейской системе технического регулирования есть общие требования ко всем странам-участникам. Это регламент, или у них называлась вначале директива европейская, сейчас регламент. Базовые требования устанавливает этот регламент. Теперь есть основные требования, которые изложены в Еврокодах, это единые принципы расчетов для всех стран Европейского Союза. Единые принципы расчетов. Они вперед ушли нас, да, получается? Конечно, они вот этот вопрос поднимали, начиная с 70-х годов. И только в 89 году пришли к единому мнению, что нам нужно определить единые требования. Сейчас мы продолжим с вами. Да. Телефон. Мы вас слушаем, уважаемые телезрители. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня к вам вопрос. Значит, я из средств массовой информации знаю, что по Аль-Фараби, вверх Аль-Фараби, запрещено строительство. Ну, я знаю, что финансовый центр строится хорошо, но дальше идет продолжение строительства. Сейчас я часто езжу по Аль-Фараби, и сейчас вижу вот строительство какого-то автосалона, смотрю автостоянки, там вообще на горы уже невозможно любоваться, смотреть. Полное какое-то вот безобразие. Вверх по Аль-Фараби. Будьте любезны, ответьте на этот вопрос. Одно время действительно этот вопрос поднимался, я помню. Хорошо. Когда эти Высотный, по крайней мере, да? Когда вот эти вопросы поднимаются, что-то запрещено, что-то разрешается, все это регулируется правилами застройки города Алматы. И второй документ, градостроительный регламент города Алматы, где определены и этажности зданий, где определены и зоны индивидуального строительства, и все это в конечном итоге ведет к реализации генерального плана, который утвержден правительством.
И поэтому, конечно, что-то запрещено, что-то разрешается, но по видам объектов, по участкам их освоения, почему так, это можно конкретно узнать, разрешено это или не разрешено, допускается или не допускается. Это надо обращаться в правила застройки города Алматы и градостроительный регламент, который является вот этим директивными документами, руководствующей ими городская архитектура. В деталях вам могут в городской архитектуре объяснить вот каждую ситуацию, где можно, где нельзя. И что можно, что нельзя. Мирза Мухаммедович, я вот перебил вас, вернее, не я, телезрители наши. Вот у нас, я так понял, что у нас трехступенчатый был такое, значит, закон, ГОС, потом СНИП, ГОС, да? Законы, СНИП и ГОСТы. Да. Теперь это облегчает вот, переход на Еврокод или нет? Одна особенность вот этого вот среднего звена, СНИПа я возьму, отличается сегодня от того, что прежнее отличается от нового тем, что СНИПы, они носили характер обязательного исполнения. И в Кодексе об административных правонарушениях есть статья «Нарушение требований СНИП ведет за собой следующие виды ответственности». И там 13 статей, описывающие ответственность. Это только вело к тому, что любое отклонение от СНИПа возможно было только изданием нового СНИПа. Это большой труд. Каждый СНИП, он не только переписывается, он еще обосновывается научным исследованием, опытом практических действий и вообще целесообразностью. Даже вот экономический уровень развития страны тоже учитывается в требованиях СНИПа. А на сегодняшний день вот то, что мы разрабатываем, то, что будет введено уже в тот период существования нового и старого, вот новые СНИПы, они дают возможность проектировщикам ориентироваться на базовые требования, которые заложены в техническом регламенте. Это безопасность прочности, это пожарная безопасность, санитарная, экологическая, шума, энергии, эксплуатации. Вот эти вещи, они заложены, и все остальные решения должны соответствовать, не противоречить этим базовым требованиям. Теперь к каждому конкретному зданию и сооружению, по видам зданий, жилье отдельно, детский сад, школы или там производственный объект, там требования уже должны быть расширены в зависимости от вида зданий и от инженерных систем. Это будет СНИ, строительные нормы, которые опять же в себе концентрируют будут требования. Вот на этом требование заканчивается. Дальше уже идут уже методы реализации этих требований, подсказывающие для проектировщика своды правил. Также подсказывающие проектировщикам это нормативно-технические пособия, инструкции, какие-то правила. Все это дает возможность им выбирать из различных видов. Я продолжу свой вопрос, я понял теперь. Теперь телезритель опять у нас спрашивает. Мы вас слушаем, пожалуйста, говорите. Алло. Да. Алло. Айта беріңіз. Пожалуйста, говорите. Сәлеметсіздер ме? Мен Алматы облысы Қаскелең қаласынан. Иә. Менің сұрағым мынандай. Қаскелең ауданының архитектурасы біз жердің госактысын оформлять еткен кезде конфигурация или площадь өзгерсе архитектурадан справка сұрайды. Архитектураның земельный комитетке беретін справкасы жерге қандай отношение имеет? Это кормушки ли организовали? Кормушка сияқты маған. Себебі коридорда ешқандай тариф жоқ, менен бекітілген жоқ, 10 мыңнан ақшасы тұрады специалисттер. И заключение жасап береді жерге, штрихтап, қосылған жерді болды. 15 минутта жасап береді, кешке бересің, ертең аласың. Рахмет. Олар архитектураның жер комитетіне қандай қатысы бар справканы? Рахмет. Көп жағдайда бұл мәселе қаяқтан туған? Көп жағдайда жаңағы жердің иесі анау жердің шарбағын, кіретін жерін, шығатын жерін өзіне бөлінген жер көлемінен асырат немесе кемітеді. Немесе асырады ғой енді көбісі енді. Енді кемітетін де болады енді, бірақ көп жағдайда асырып жатады. Ол келешекте жаңағы
сол өзінің иесіне қиындықтар туғызады. Себебі жаңағы өзінің шекарасында бұлжытпай өзінің жаңағы қоршауын орнату керек. Басқа көршілерге әсер етпеу керек. Сол жағдайы жаңағы егер ондай өзгерістер, осындай жаңағы асыраушылықтар болмайтын болса, ол жаңағы жағдай өмірге енбес еді. Ол жаңағы құрылыс архитектура заңын қорғайтын бір элемент. Одан басқа мүмкіншілік бұрын мысалы басқа жағдай, қазір жаңағы осындай жаңағы сізден жаңа справка талап етеді. Келешекте мүмкін ол жағдайлар өзгеру мүмкін. Себебі мынау жаңағы реформа енгізіп отырған кезімізде жаңағы бақылау жағы, содан кейін жаңағы оны ары қарай салыстыру жағы, соның бәрі қалай не алатын, барлық заңдар қайта қарастырады. Қарастырған кезінде қазір жалпы есептеген кезімізде 30 заңды қайта қарау керек екен. Содан кейін 80-нен артық үкіметтің қаулыларын қайта қарауымыз керек екен. Бұның бәрі өзгеріске ену мүмкін, бірақ қазіргі жаңа сізден талап етіп отырған бүгінгі заңның талаптары. Тағы да бір сұрақ бар екен. Тыңдап отырмыз, құрметті көрермен. Қоя беріңіз. Алло. Да, говорите, пожалуйста. Алло. Да. Алейкум ассалам. Біздерде Орал қаласынан Батыс Қазақстан Шыңғырлау ауданынан біздерде парк салуларын саябақ салынып жатыр. Айта бер. Вот сол паркта істеп жатқан жұмысшылар зарплата төлемақы төлемейді деп жұмыстан кетіп қалған. Иә. Енді соны акиматтың адамдары, госструктурада істейтін адамдар жасап жатыр. Сұрағыңыз қандай сіздің? Енді саябақ салынып жатыр, оны деген енді ол саябақ салу үшін оны бір деген қолынан келетін адамдар салу керек қой. Иә, дұрыс айтыңыз. Жақсы, сұрақ. Түсіңіз осы сұрақты енді. Жерліктен қалай болып жатқан қайдан білеймін. Жақсы, шығарсыз енді. Мен де оны біліп отырған жоқпын. Жаңағы неліктен жаңағы жұмысшылардың орнына жаңағы мемлекет қызметкерлері жұмыс жасап жатқан. Мен де ондай содан кейін біздің құзырымызға кірмейтін сұрақтар бұл. Ja, ол енді ойлап отырған жоқ, сапасына байланысты. Қайдан біз білмейміз ғой енді ондай. Мүмкін себептері бар шығар оның басқа. У меня вопрос опять, связанный именно с Еврокодом. Введение Еврокода удешевит строительство или нет? Сұрақ өте маңызды сұрақ қойып отыр. Себебі көпшіліктің жаңағы қоятын сұрағы. Ол удешевит или удорожание, к чему это приведет применение новых нормативов. В различных случаях, в различных работах и применение различных материалов это может быть или увеличение, или уменьшение. Почему увеличение и уменьшение? Например, установка дверной коробки. Сегодня определяется по цене, где там заложено 7 операций. Это рулонная гидроизоляция, это обмазочная гидроизоляция, это пробки, которые закладываются, потом прибивка гвоздями, потом нащельник. И 7 операций, конечно, требует трудозатрат 7 видов работ, и оно оценивается за какую-то сумму. На сегодняшний день эти трудозатраты только в 2 позициях. Сразу же и сроки выполнения вот это крепления дверной коробки уменьшаются в разы. Это жидкий гвоздь, это пена, которая должна обеспечивать звукоизоляцию и механическую прочность. И стоимость работ дешевле. Но применение этого жидкого гвоздя или пены, конечно, она дороже, чем деревянная пробка. Вот еще один, может быть, она не связана. У меня вопрос последний. Вы знаете, что сейчас обсуждается вопрос о увеличении налогов на недвижимость. Будет ли удорожание строительства или нет? Вопрос сразу же. От налога, конечно. Коротко. Конечно, это же строительная отрасль, это бизнес. Это бизнесмен свои затраты будет стараться окупить
стоимости своей продукции. Время нашего эфира подошло к концу. Я напомню, у нас в гостях был генеральный директор Казахского научно-исследовательского и проектного института строительства архитектуры Мелик Нурмухамбетов Алпспаев. Спасибо за беседу вам огромное. А с вами я прощаюсь, уважаемые телезрители, до завтра.